Мне кажется, очень интересно, когда работать со зрительским непониманием, со зрительской скукой, со зрительским отторжением. Главное, чтобы не молчали, потому что когда человек это оставляет в себе, не переваривает, не рефлексирует, то это ни к какому, собственно, результату не приведет. Казань оправдывает свое название. Казань кипит. Казань войны, да. Столько мест, столько площадок. Можно прийти посмотреть, можно самому поучаствовать, самореализоваться. В общем, Казань действительно это город возможностей. И в каждой программе мы говорим об этом, о новых местах, о новых героях. И сегодняшняя программа не будет исключением. Айсылу Лерон, телерадиоведущая. Лейла Лерон, блогер, инстаграм-обозреватель. Беседует с директором Фонда поддержки современного искусства «Живой город» Инной Ярковой о театре, о зрителях, о современных драматургах и классических произведениях. Какой у вас последний проект был, которым вы, может быть, гордитесь? И расскажите нам подробнее о нем. А вот, наверное, позавчера только он закончился. Проект, который совсем новый для нас, мы его проводим второй год, это театрально-научная лаборатория. Это, наверное, первый проект, где мы на территории театра соединяем режиссеров и ученых. Цель проекта в данном случае? Тут несколько таких глобальных целей. Во-первых, наверное, в первую очередь, чтобы театр зашел на какую-то такую территорию, куда он еще не заходил, когда мы работаем не с драматургией, не с прозой, а вот работаем с какой-то научной мыслью. Ну и второе, конечно, это такая очень корыстная цель — расширить театральную аудиторию, потому что так или иначе нам кажется, что много людей ходят в театр. Вот мы проводили лекции, показы, пришла совершенно новая аудитория, и это очень интересно таким способом вербовать нового зрителя. В этом году у нас дико творческие ученые попались. Все ученые читали лекции, чтобы ввести зрителей в курс дела, собственно, всех нас. И потом уже эскиз спектакля был по этой теме лекции. И в этом году это было и про микробиологию, и про иммунологию, и про раковые опухоли, и с нами работал сомнолог. Ну, то есть совершенно радикально противоположное направление, и тем это интересней. Тут у тебя, с одной стороны, и много информации ты по этому поводу получаешь, с другой стороны, есть какая-то художественная форма, и с третьей стороны, есть какое-то художественное высказывание. Фонд поддержки современного искусства «Живой город» был создан в 2013 году инициативной группой товарищей Дианой Сафаровой, Инной Ярковой и Артемом Силкиным. Участники некоммерческой организации воплотили в жизнь множество знаковых проектов, которые стали событиями в сфере искусства не только Казани, но и всей России. Над чем еще работаете? Какие проекты? Живой город, он как живой организм, он все время растет, расширяется своим характером. Такие глобально 3 направления деятельности. Это первое — это угол. Есть у угла младшая сестра, это Анна Каренина. Это иммерсивный спектакль «Путешествие». И третье направление деятельности — это когда угол закрывается на лето. Это театральная лаборатория, которую мы проводим на площадках города или острова Свияжск. Я была на Анны Карениной, мне очень понравилось, я в восторге полном. Скажите, пожалуйста, как это все создавалось, откуда здание вам перешло? Как отбирали актеров? Все началось от особняка. Мы для проекта, для лаборатории искали большое пустое пространство. И как-то вспомнили про этот центральный ЗАГС и про это большое помещение. Когда попали, я никогда еще более театральных пространств, которые сами по себе
очень театральный, не встречала, правда. Эти лестницы. Да, да, на нас это так произвело впечатление, такое ощущение, что он проектировался как театр, а не как ЗАГС. Потом мы с Дианой оказались на спектакле, на иммерсивном спектакле в Москве, тогда вот этот был бум, ну, он и сейчас идет. Подумали о том, что вот этот способ сам коммуникации со зрителем, он ужасно любопытный, и захотелось сделать подобный проект в Казани, и мы вот как-то замахнулись. Конечно, это удивительно. Сейчас вспоминаем, смеемся, что ну, совершенно не понимали масштаб катастрофы. А еще проблема в том, что если в Москве очень много независимых артистов, то у нас-то все они в театрах задействованы, и у всех свои спектакли, репетиции. Естественно, заниматься сторонними проектами они могут в свое нерабочее время, то есть ночью. Но есть же еще там актеры, у которых маленькая роль, небольшая, но он все равно 3 часа продолжает играть. Да, конечно. Это тоже. Но там нет такого, даже маленькая, не маленькая, все равно ты 3,5 часа присутствуешь в этом сценическом пространстве и существуешь. Поэтому тут Анна Каренина ты или офицер из массовки вообще никакой роли. То есть у всех главная роль. Ну да, все играют одновременно. Да, конечно, у всех главная роль. В этом году был Свияжск, да, очень красивый проект, наслышана о нем. В этом году особенный был Свияжск, потому что это наш первый опыт работы с кинорежиссерами на территории театра. Так это было все для нас по-новому, и, конечно, сейчас я вспоминаю, это совершенно радикально иной подход в работе с киношниками. С точки зрения работы и с точки зрения результата это было как-то совершенно иначе. Если у театральных режиссеров все-таки все больше какая-то условность в театре, то у этих все очень конкретно, мысль понятна, все очень визуально должно работать. Короче говоря, это прям крутой, классный опыт. Для всех был. Награды. Награды. Они что же есть? В прошлом году получили золотую маску за оперу в Свияжске. Это так все приятно, но скорее это такое сопутствующее, нежели основное. А что тогда основное-то? Зритель. Да. Я очень поняла для себя, вот, наверное, только на днях определилась, что для меня
важно то, что происходит со зрителем. Мне кажется, очень интересно, когда работать со зрительским непониманием, со зрительской скукой, со зрительским отторжением. Главное, чтобы не молчали, ну, потому что когда человек это оставляет в себе, не переваривает, не рефлексирует, то это ни к какому, собственно, результату не приведет. Инна, если заглянуть в будущее, где вы себя видите? В Казани или все-таки уже в Москве, а может, за границей? Я сама из Челнов родом, и когда жила в Челнах, вот мне хотелось уехать из города. А переехала в Казань, и вот такое ощущение сразу было, что вот этот мой город навсегда, я надеюсь. И вообще, мне кажется, сейчас такая тенденция, что все больше и больше людей или возвращаются в Казань, или переезжают в Казань. В плане карьеры, роста, самореализации? Что касается карьеры, у меня нету каких-то амбиций не стать там чиновником, не стать каким-то федеральным продюсером. Самое важное для меня — это быть со своей командой и делать то, что нравится. Наверное, нигде бы невозможно была такая история, кроме как у нас в Казани, потому что я помню, когда вот эта вся идея пришла, какой-то первый проект, мы пришли на тот момент к заместителю культуры Ираты Физяновне, и вот приходит какая-то девчонка и рассказывает про какие-то сумасшедшие проекты, что она как-то, да, класс, давайте. И вот, наверное, у нас один из немногих регионов и вообще какая-то уникальная ситуация, где есть диалог между сообществом и между органами власти. И, наверное, это, вот от этого у нас очень много появляется и инициатив, и молодых ребят, и проектов, потому что у нас есть возможность найти опору и получить поддержку.